И он дальше свой строил ковчег. Годы прошли один за другим, вошел Ной в ковчег, дверь закрылась за ним. Те, кто не верил, кто горд был и груб, остались на Божий суд. Первая капля упала от дождя, и постепенно намокла земля. Вот по ней первый потек ручеек, вот уже мчится поток. Люди взывали, люди стучали, люди просили: Ной, уже тебе верим, открой нам двери, двери спасения для нас открой. Но эту дверь закрыл сам Бог, и никто войти не смог.